Давайте зараз перервемося, зафіксуємо вашу думку, тому що от результатом власне того, що сталося у Кершинській, протоці, що на вами згадані Азові, стали 24 військовополонених, як ми їх називаємо, і так само, як і західні партнери українських моряків, які перебувають за ґратами, і ніхто не знає, коли вони будуть на волі. От з постановами про призначення амбулаторної психологічної... Психіатричні експертизи в рамках слідчої дії ознайомили ще трьох військовополонених українських моряків. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив адвокат Микола Полозов. І зараз у нас є от змога поспілкуватися безпосередньо з самим російським правозахисником Нікалай, здравствуйте. Хоча я в принципі знаю, що ви розумієте українську мову прекрасно, але все ж таки перейду на російську. Так будь пожалуйста, вот психолога. психиатрическая экспертиза, если я правильно это все выговариваю, что она в себя включает, что подразумевает и для чего это, собственно, делается. Да, добрый день. Ну, что касается этой экспертизы, то э, с точки зрения уголовного российского закона, уголовно-процессуального, это достаточно обычная процедура. Э, в данном случае следствие хочет выяснить, были ли обвиняемые, вменяемые на момент совершения преступления, могли ли отдавать отчет своим действиям, то есть пытается установить субъективную сторону преступления. Но наша позиция заключается в другом, мы не считаем военнопленных моряков никакими обвиняемыми, они не подлежат никакой уголовной ответственности, они являются военнопленными и, конечно же, Женевская конвенция об обращении с военнопленными не предусматривает проведение в отношении военнопленных никаких психолого-психиатрических экспертиз. Поэтому, конечно, мы выражаем. Вместе с тем мы понимаем, что эту экспертизу российские власти в любом случае будут проводить. И в этой связи наши адвокаты делают заявление о том, что они должны присутствовать рядом с военнопленными при проведении данной экспертизы. Ну, сама по себе эта экспертиза заключается в том, что э, моряков будут выводить э, в институт имени Сербского. Э, там э, психиатры будут задавать им какие-то вопросы. И на основе этих э, вопросов делать уже заключение относительно того, э, являются ли они психически здоровыми или нет. На мой взгляд, э, конечно же, эта процедура э, унижает э, как человеческое достоинство военнопленных, так и э, достоинство военнослужащих, поскольку... Все военнослужащие проходят э, дистанциализацию, проходят соответствующие осмотры, в том числе у психиатров, им вверяется оружие. И тот факт, что российские власти отрицают э, их э, право э, как военнопленных, э, свидетельствует о том, что российские власти продолжают рассматривать их исключительно как уголовных преступников. Почули вас ще один момент. Хотіла б вас запитати про те, що в квітні, в апрелі місяця спливає термін тримання під вартою. Я не знаю, як точно перекласти на російську мову. Предварительного заключення, да? Содержання під стражей. Содержання да? під стражей, да, спасибо. А как, що буде далі? Який буде, по вашому мнению, сценарій далі в відношенні наших українських моряків? Ну, с большей долей вероятности, скорее всего, следствие выйдет с новым ходатайством в суд в дальнейшем продлении меры пресечения. И одним из оснований для а, этого ходатайства будет то, что якобы необходимо провести а, вот эту уже назначенную психолого-психиатрическую экспертизу. Я, а, честно говоря, не очень уверен, успеет ли следствие провести а, до а, суда по продлению этой экспертизы. Скорее всего, они будут что що раз время требуется в том числе для того, щоб і и експертизу, і результати, то результати експертне заключення. І ще один момент, на якому я хотіла знову ж таки, щоб почути ваші коментарі. Ви колись казали в одному з інтерв'ю про те, що для Росії критично дорого тримати під вартою 24 українських українські і що з урахуванням тих санкцій, які продовжують впроваджуватись по відношенню до Російської Федерації. На вашу думку, з огляду на всі ці обставини, як скоро, і знову ж таки, беручи до уваги те, що зараз в Україні триває виборчий процес, так виборча кампанія президентська, як скоро, на вашу думку, настане та критична точка, після якої Україна Росія все ж таки відпустить? Ну, такие прогнозы временные, дело абсолютно неблагодарное. Я могу сказать так, что если давление а, на российские власти, на Кремль со стороны а, партнеров Украины будет а, достаточным, то а, это время подойдет как можно скорее, и это решение будет принято. Если речь будет идти о санкциях, а, вот, которые сейчас были озвучены, что там какие-то восьми лица не дадут визы, но это не серьезные санкции, это все равно что э, колоть булавки слона. Это ему не больно, его это просто злит. И, конечно же, Кремль подобная ситуация э, никоим образом не, не беспокоит, они могут э, удерживать военнопленных и дальше. Поэтому здесь э, все напрямую зависит от э, того уровня давления, которое будет сформировано. Учил вас, пане Микола. Дякуємо вам. Николай Полозов был с нами на связи. Російський правозахисник, який представляє інтереси українських військовополонах моряків.